И сердце вновь неистово бьется, и нечем дышать, и хочется кричать на весь мир, что вы счастливы. Когда любишь, хочется дышать, хочется смеяться, хочется радоваться. Когда любишь, хочется жить. И наши молодожены действительно живут. Живут и дышат полной грудью. High above the tallest tree, courage will come your way. It's the need that burns, the trust that shines when you climb out of the shade. Your highways, the things you wanna be. When the air's thin and sweeps you off your feet. Я до сих пор помню нашу встречу. Я увидела его глаза, и мир перестал существовать. Его глаза перевернули во мне все. Он смотрел на меня своими удивительными глазами, и в его взгляде была смелость, уверенность, ум, эмоции. В его глазах было то, что меня зацепило. И мы сейчас вместе с вами увидим те самые глаза. Встречаем ее идеального мужчину, жених Ростислав. Shaking up your troubled soul, the silence seems to grow. It's the fade inside, the doubt that fades, the world dissolves below. Более милой и нежной девушки я раньше не встречал. Все хорошие качества, которые могут быть у человека, есть в ее характере. Она скромная, заботливая, самодостаточная. Она добрая, искренняя и нежная. Она неповторимая. Я каждый день восхищаюсь ею и узнаю ее все снова и снова и снова. А еще с каждым днем я люблю ее все сильнее. А еще я вижу с ней свое будущее. Точнее, я не знаю, каким оно будет, каким будет именно. Но то, что оно будет не скучным, это 100%. Я всю жизнь буду для нее опорой, всю жизнь буду поддержкой. И так же, как и сейчас, я буду крепко держать ее за руку. Уважаемые гости, я вас попрошу подняться и встретить стоя. Очаровательная невеста Юлия. You are falling to the stars. You are falling. You are falling to the stars. You are falling. And you are falling to the stars. You are falling. With heartache.